Самый вкусный рецепт кабачков. Готовлю их каждый день. Очень просто, быстро и не надоедает. Друзья, обязательно сохраните рецепт, чтобы не потерять, и делитесь с друзьями. Мне понадобится один кабачок. Отрезаю у кабачка кончики и нарезаю вот такими широкими ломтиками. Друзья, этот рецепт очень простой, вкусный и из доступных продуктов. Все ингредиенты я оставлю в описании под видео. Обязательно загляните. Посыпаем кабачки солью и черным молотым перцем. Втираю соль и специи в кабачки и оставлю минут на 10, чтобы они немного постояли и из них выделилась лишняя влага. Разбиваю в миску одно куриное яйцо и хорошо взбалтываю вилочкой. Кабачки уже постояли, пустили сок, хорошенько промакиваю кабачки бумажным полотенцем, чтобы удалить лишнюю влагу. Немного присыпаю мукой или панировочными сухарями. И смазываю каждый ломтик кабачка яйцом. Друзья, напишите, пожалуйста, в комментариях, из какого города или страны вы меня смотрите. Я очень рада поближе познакомиться с каждым из вас. В миску насыпаю панировочные сухари. Вместо панировочных сухарей вы можете взять муку. Добавляю немного черного молотого перца и щепотку соли. Противень смазываю растительным маслом и лучше застелить пергаментом, чтобы ничего не пригорело и проще было мыть посуду, чтобы посуды было меньше. Теперь каждый ломтик кабачка я обваливаю в панировке. Можно вилочками, можно руками. И вот так выкладываю на противень. Таким же образом обваливаю все ломтики кабачков. У меня на канале очень много простых, вкусных и быстрых рецептов из кабачков. Обязательно загляните, я уверена, что вы найдете что-то для себя и какие-то из этих рецептов станут вашими любимыми. Выкладываю панированные кабачки на противень. Беру 300 грамм мясного фарша. Фарш можете брать абсолютно любой, у меня курица. И добавляю щепотку сушеных трав, сладкую паприку, сушеный чеснок. Если любите поострее, то можете добавить немного острого перчика. И соль, черный перец тоже по вкусу. А можете вместо всех этих специй взять уже готовую приправу для фарша, которая так и называется и продается в любом магазине. Теперь перемешаем фарш. Вот так, до однородности. На каждый ломтик кабачка выкладываю по ложке фарша. И вот так аккуратно при помощи ложки, а можете при помощи ножа, распределяю фарш по всему кабачку, по всему ломтику. Друзья, кабачки получаются бесподобно вкусные. Я вам очень рекомендую приготовить этот простой и вкусный рецепт. Один помидор нарезаю тонкими ломтиками. Выкладываю кружочки помидоров сверху на кабачки, на фарш. Немного подсаливаю помидоры. Можете сверху еще посыпать сушеным чесноком, получится тоже очень вкусно. Пучок любой зелени мелко нарезаю. Я сегодня хочу добавить базилик, вы можете взять петрушку, укроп, то, что вы любите, друзья. Посыпаю зеленью кабачки. И натираю на терке грамм 100-150 любого сыра. Посыпаем тертым сыром. Оставшиеся ломтики кабачков обваливаем в панировке. И делаем вот такой бутерброд, накрываем кабачки с фаршем и с помидорами сверху вторым ломтиком кабачка.
Сверху посыпаем оставшимся сыром. Духовку я уже разогрела до температуры 180 градусов. И отправляем кабачки в духовку на 30-35 минут. Один маленький огурчик очищаем от кожицы. Здесь 400 грамм сметаны, натираю огурец на мелкой терке прямо в сметану. Вместо сметаны вы можете взять греческий натуральный йогурт, тот, который не сладкий, вы знаете. Приправляю солью и черным молотым перцем, можете добавить любые ваши специи и приправы на ваш вкус, а также тру сюда же один зубчик чеснока. Все перемешиваю, соус получается вкуснейший, к кабачкам подходит просто идеально. Друзья, посмотрите, наши вкуснейшие кабачки уже готовы. Они настолько вкусные, красивые, с румяной золотистой корочкой. Это такая вкуснятина, словами не передать, обязательно приготовьте и попробуйте сами. А я буду ждать ваши впечатления в комментариях. Обязательно напишите, понравился ли вам этот рецепт кабачков. А с вами была Олеся на канале Готовим дома. Жду вас в моем новом вкусном видео. Пока-пока и скоро увидимся!